Оливия Полихата, шестой Вимус отжили варварство. Они с детьми погнали матерей. И яму рыть заставили. А сами они стояли. Кучка дикарей. И хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гундел в листве соседних рощ. И на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. Последний раз детей поцеловала, последний раз шумела синий лес. Казалось, что сейчас он обезумел, гневно бушевала его листва. Сгущалась мгла я вокруг, слышал, я слышал. Мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной. Головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела, ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет, и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Накнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. «Я, мама, жить хочу, не надо! Мама, пусти меня, пусти! Чего ты ждешь?» И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. «Не бойся, мальчик мой, сейчас захнешь ты глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно». И он закрыл глаза. И заолела кровь по шее лентой, красно извиваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах. Заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горючих и горячих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас. Но испытала ли ты хотя бы раз такой позор? И варварство такое. Страна моя, враги тебе грозят. Но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят. Пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.